Еще раз. Еще разок, Наташка. Еще разок. Ромка, я же ничего не говорю, вы видите? Ничего не говорю. Ой, ухолоса, я такая собакудра. Ну иди на ручки. На ручки иди. А еще, Наташка. Моя умница. Иди на ручки. Молодец. Молодец, такой дурындочка. Дурындочка. Она наконец-то поняла, как можно без тебя, как можно, чтобы она залезала на руки, была на руках, и ей ничего за это не было. Есть, Сонечка, сидела, покажи, как ты прыгаешь на ручке. Наташка, она же тяжелая. Умничка. Она же тяжелая. Умничка, хвалющая такая девочка. Прыгай. Ты уж на ногу залезла, лошадь. Иди. Ну, на ручки. И бегемотик. Ты поняла, да? Тебе ж так нравится, да? И главное, что и нам это нравится. Наконец-то тебя. Где Миша? На ручки к Мише иди. Соня. Иди к Мише на ручки. Иди к Мише на ручки. Скорее. На ручки. Только я очистился от тебя. Вот только очистился. Да. Ничего. Миша, еще разочек давай. Я говорю, это вот самая Сонина, потому что она ж так на руках любит быть, а уже и большая, да, ее не часто, да, зовут. Да, плечо, да. Молодец, умница. Да, иди ко мне, прыгай ко мне. Ну скажи, вообще, что ли, уже? Это уже слишком. Ну, не ленись. Иди сюда. Ручки. А теперь к Мише. Хоп. Молодец. А теперь к маме. Хоп. Сонь, ну прыгни еще разок, Сонь. Ой, ну пожалуйста, господи. Еще мне сложно, что ли? На ручки. Неловко тебя поймал, да? Наташке как-то она ловче ловит ее. Не, она просто сейчас что-то прыгала не особо как. Ручки. А теперь к Мише. Миша. Оп. Молодец. А теперь к Наташе. Оп. Молодец. К Мише. Мама, смотри. О, как красиво, Машка. Ой, как красиво, дочка. Во, класс. Света, смотри. Угу, молодец. Санюха, квакуха. Конь. Митя, иди ко мне. И чего я хорошая? Девочка. Так, ну, Миша, дай. Дай, Миша. Давай, иди к Мише. Все, Сань, последний раз. На плечо иди. Оп. Молодец. Молодец. Что там, не видать красными? Где? Где красная армия? Где?